Ребята, доброе утро! Сегодня у нас пасмурный майский день. Обожаю месяц май с его небольшими дождиками. Но даже если дождики проливные, мне тоже нравится. Зелень буйствует, каштаны цветут, сирень распускается. В общем, красота. Тюльпаны в этом году как-то пораньше подцветали. Море вон там. Но оно тут везде. Идти далеко, ехать минут 15. В общем, девочки, сейчас я вам хочу показать. Закрываю окно. Показать вам, что тут у меня еще цветет. А вы в комментариях расскажите, что цветет еще у вас. Я не только про орхидеи сегодня буду рассказывать, но и про хвои. Из орхидей. Что еще радует? Кто еще радует? Ну, радует, конечно же, любимчик Сан-Франциско, фаленопсис, который постоянно готов цвести, доращивать, будить почки. Вот смотрите, видите, разбудил здесь почку на одном цветоносе, на втором. В общем, я смотрю, что мы с ним еще долго будем разделять прелести этого мира, наслаждаться его цветением. Он у меня в закрытой системе уже выпрыгивает из горшка. Вот такой вот огромный куст. Но ничего. Даже не представляю, во что можно будет его пересаживать. Но, скорее всего, буду обновлять. Кстати, буквально вчера вечером мне на глаза попалась моя орхидея, уже которая отцвела. Я просто шла мимо, и знаете, как бывает так, взгляд упал, смотрю, орхидея вот-вот вывалится из горшка, понимаете? Это была Карина. И я ее так взяла, и уже не включала камеру, я ее обновила. Обновила, прям вот такой пук корней срезала снизу, уже таких нехороших. Корни орхидеи живут несколько лет. И, в принципе, посадила в тот же горшок обратно, немножко обновив часть коры на новую. Так, здесь у меня доцветает уже, смотрите, сколько он цвел. Это биглип. По-моему, биглип мелодия. Очень такой, знаете, отзывчивый, прекрасный товарищ. Вот здесь его один цветонос. А на краешке он вот такими шариками делает цветение. Классный, классный. И смотрите, какой он веселый, да? Вот Сан-Франциско тоже уже выцвел, но он просто нежно-розовый, а этот разбавляет. Такое, знаете, визуализация получается такая более веселая. Один цветонос, причем вот длиннющий, был тяжелый, я его вот так сделала поддержку, поддержала. Кустик вот там стоит поодаль, вон девчонки, тоже закрытая система полностью. Доливаю воды и прекрасно растут. Им здесь жарко, это южная сторона, закрытая система, им здесь просто на ура. И вот его второй цветонос. Он менее такой, знаете, менее пышный, более скромный по цветению, но все равно тоже дорастил. И мне кажется, здесь тоже история еще не закончена с цветением. Смотрите, тоже будут они почки. Ой, что-то они у меня в этом году начали будить почки. Смотрите, тут тоже почка живая. Я так смотрю, что они не хотят заканчивать цветение. Они постепенно из зимнего цветения переходят в летнее. Вот здесь вижу желтый лист, но я его еще не снимаю, так периодически дергаю. Это еще один биглип. Мне его подсказали Манта Рандини. Манта Рандини. Уже вот выцвел. Это Манта Рандини. Это один из самых моих первых биглипов. Я его вам часто показываю, но он как-то у меня очень тяжело приживается. Вот все время, сколько он у меня растет, вот его кустик тут из-за котлей не видно. У него сейчас надо будет тоже делать пересадку, потому что, мне кажется, он живет за счет этих верхних корней. А в горшке как-то у него там не все так хорошо, хотя корни живые есть. И опять-таки трогать его, перебирать корни тоже как-то не сильно и хочется, потому что он
очень потом тяжело, после каждой пересадки он очень тяжело адаптируется в новую посадку. Ну, разве что перевалка, ну, все равно, вот только потревожишь его корневую, все. Так, здесь у меня на наращивании корней, посмотрите, моя умирашка была когда-то умирашка. Здесь у нее мох, а внизу керамзит. Сейчас корни влажные, их не видно. Но там уже их очень большое количество. Они когда влажные, зелененькие, ну вот выше видно, подсохли уже. Это, ой, я извиняюсь, листик новенький, надо аккуратно. Это моя принцесса. Принцесса уже, смотрите, что-то здесь на нее присело, на первые цветочки. Какая-то бактериалка, видите, повреждения какие-то. И вот она дорастила, тут видно по цветоносу, вот эту часть цветоноса она дорастила. Я вспоминаю, она какое-то время назад была очень модным фаленопсисом. Таким, знаете, первые появились биглипы, такие милые, нежные, с красивыми названиями. Вот эти принцессы. Вот одна из них у меня здесь. Вот она уже на южном солнце одесском выцвела. Эта часть у нее дорощенная, более такая яркая. Цветонос у нее, кстати, тоненький. Много почек на цветоносе, все может быть. Может быть даже такое, что она доцветет и тоже решит эти почки, посмотрите, сколько их много, так часто посажены, оживить. Все может быть. Вот такие мои розовые красавицы. Но это не все розовое у меня здесь. Поднимаемся выше. Вчера дергала этот цветочек, он не сдавался, сегодня он остался у меня в руках. Это наш Лекофантастик. Лекофантастик доращивал старый цветонос, цвел. Видите, какой он в конце сезона цветения? Был вообще и персиковый, терракотовый. Сейчас он в конце цветения вот такой вот выгоревший розовый, но гордый. Он замечательный. Тоже нарастил корней массу в закрытой системе, видите? Очень удобно. Подхожу, смотрю, если вижу уже мох там сухой. В общем, тут такая у него экосистема, девчонки, прям здоровски получилась. С такими средними кусочками коры. Я обычно ложу кору покрупнее, но здесь средняя фракция. Ну вот у него уже лист новый. В общем, он такой вот дракон. Да? Дракон мы его называем. Лекофантастик. Сердце дракона. Вспомнила я. Помнишь, что это с драконом связано? Сердце дракона. В общем, он еще держит свои цветы. Причем вот на этом цветоносе, это же уже сколько месяцев. Это, наверное, с конца ноября, с начала декабря прошлого года. И только вот первый пошел. Первый цветочек на этом цветоносе отвалился. А здесь, ага, здесь уже 3 цветочков нет. Видите, как здорово? Слушайте, вот он из долгоцветов. Вот обратите внимание, вот биглип, принцесса, он, по-моему, дольше всех формировал цветонос и позже всех открыл бутоны. И он, ну вот, тут пару цветочков скинул, но держится. Здесь тоже вот Сан-Франциско держится. Этот, по-моему, самый первый расцвел и меня радовал. Я тут прыгала от счастья, потому что он красивый, такой красивый. Он плотный. Вот слышите, как вот я его беру в руки? Он такой плотноватый. За счет вот этих темных участков они более плотные, и сам цветок не такой, как Сан-Франциско, такой легонький, вот текстура вот такая, вот знаете, бабочки. Здесь прям вот аж хрустит. Слушайте, он классный такой, мне нравится. В общем, розовая история на этом заканчивается. Лекофантастик вообще замечательный, особенно в начале своего распуска. Форма цветка мне тоже очень нравится. Эти вот нижние сепалии расчерчены пополам. Видите, с крапом. Вообще здорово. И теперь начинается история, состоящая из одного
такого красивого оранжевого чуда. Моя реанимашка. Я, как сейчас, помню этот момент, когда в садовом центре появились эти красивые цветы. Именно такой окраски мне очень хотелось на тот момент. Я вам рассказывала похожую на эту орхидею, но ее не было. И она редко встречается. В общем, я увидела эту, захотела ее, но она дороговато стоила. В общем, я ходила и ждала уценку. И на уценку остался один куст с очень печальным видом, с печальным состоянием. Но несколько попыток его реанимировать пришлось предпринять. Вот он тоже уже начал отцветать. Но посадив вот в этот горшок, состав коры, кора с кукочипсами, пиния с кукочипсами, в общем, ему зашло, и вот он сейчас корни растит, видите? А что там еще идет? А ну, девчонки, не второй ли это цветонос? О, смотрите, второй цветонос у этого красавца. Ну, замечательно. В общем, он у меня в закрытой системе не захотел, в классической системе так себе быстро пересыхал. А здесь такая система, система автополив ее называют, система с поддончиком. В общем, здесь начал хорошо расти. Вот смотрите, последний лист такой даже покрупнее, чем предыдущий. В общем, тьфу-тьфу, все нормально. И выдал мне цветонос. Я была неслыханно рада. На сколько здесь? На 5 бутончиков. Ну, зная его состояние, конечно, я ищу название. Я не подписала бирку. Девочки, ну вы помните, да, это какая-то, ну не амфора, афра. Это афра. Мне очень нравится ее расцветка, просто замечательная. Посмотрите, и неона достаточно. Это уже, представьте себе, не первой свежести цветок, так скажем, да. Более такой вот он, вот этот, мне кажется, поярче. Хотя восковичок такой, относительно восковичок. Не совсем восковой, но все равно классный. Мне очень нравится. Вот корень пошел такой интересный. В общем, я рада, что я с ним договорилась. И из этой цветовой гаммы, вот здесь у меня рядом, сразу покажу. Это то, что мне нравится. Рыжики я их называю. Sunset Love. Ну, это вообще отдельная история, моя любовь. Немножко с ароматом. Он ароматит, но не так, что прям, знаете, совсем-совсем. Сейчас вообще аромат не слышу, у нас пасмурно. Но он, смотрите, какой. В этом году прям няшка. И еще доращивает бутоны. Слушайте, ну вот. У них, кстати, с арфой. Ну, арфа покрупнее цветок, конечно. Покрупнее, да. Ну, он тоже такой бодрячок. Но он у меня сразу пошел в рост. Я вам скажу, я его сейчас сниму. Здесь покажу вам вот так поближе. Поставлю на пол. Вот он в этом году вот такой у меня пушистый. Видите? Очень мне нравится. Я оставила в прошлогодние цветоносы, но я рассчитывала на них, но ничего не случилось. Видите? Единственное, что вот только сейчас вижу почку ожившую. Он выдал, знаете, он делает все как положено. Он выдал новый цветонос. Здесь, кстати, у него не развилось, вот эти ответвления не развились. Они сформировались, но не развились. Но я думаю, что это он готовит сюрприз. Наверное, это будет летнее цветение. И вот здесь тоже, видите? Наверное, это будет летнее цветение, когда отцветет, скорее всего, эта партия цветов, когда отцветет. Мне кажется, он, наверное, вот этими займется. Будет здорово. Слушайте, по корням настолько не жадный. Полный горшок, прям кубло корней. Посадка там тоже такая незатейливая, но вижу куковолокно. Это все глухие горшки. Вот это такой матовый пластик, он мне не очень нравится. Но ему зашло на ура. Зашло на ура, потому что здесь у меня, вам скажу, солнечная сторона. С утра солнышко, и им нравится, когда есть влага в корнях. Учитывая, что юг,
южная сторона, солнце. Вот так не садите на северных сторонах, на глухих окнах, там, где нижние этажи, даже южные, но мало солнца. Так, мне кажется, надо будет, можно посадить вот в закрытую систему, но надо будет по чуть-чуть там по столовой ложке поливать. Не разводить слякоть, иначе корни сбросит. Но это тоже такой классный. А вы обратите внимание, какой он весь в краб. Видите? Ну вот они вместе, прям такие два рыжика в этой локации у меня. Вообще, вообще. Я очень рада, что они у меня, что мне удалось их привести в чувство. Хотя Sunset Love не был там прям какой-то сильно болящий, но тоже был такой хиленький. По-моему, да. Вот это все листья уже у меня выросшие. Даже вот этот лист адаптационный вырос маленький. В общем, он у меня уже давненько. Уже давненько он у меня. Вот последние листья прям лопухи такие. Видите? Ну, часто бывает, что если орхидея растит большие листья, значит ей недостаточно света. Она увеличивает пластину, площадь листа увеличивает. Так, ну вот здесь у меня кто еще остался? Наша любимая Наташа доцветает. Видите, какая она становится некрасивая, но плотная. Один цветочек уже отвалился. И я смотрю, нет, не хочет она доращивать пока. Вы знаете, вот она гигантская, гигантская. Все-таки там гигантея же есть. Я вам сейчас ее сниму. Я ее буквально на днях, она у меня так посажена. Вот посмотрите, какие у нее листья большущие. Вот что гигантея так не растет? Наташа гибрид с гигантеей растет вот так. Такие листья красивые выдает, большие. Но не сразу. И много листьев не держит. Вот смотрите, 4 листа. Такая вот. Это загар у нас. Не подумайте, это у нас загар. На нее вот сюда падает солнышко. Вот такими 4 листами мы обзавелись за последние 2 года. И вот в прошлом году на этом цветоносе было 2 цветочка. И в этом году на этом тоже 2. Ну, как-то мне хотелось бы побольше. Ну, не знаю, девчонки. Ну, вот посмотрите на эти листья, да? Роскошь. Роскошь в деталях. 4 листа, ну какие. Она не была, конечно, такой. Приехала 2,5. Я ее высадила вот в такой вот горшочек с автополивом, но в крупную кору и мох. Но она быстрее всех пересыхает. Поэтому я так беру, вот снимаю, пробую и говорю, ага, тебя надо полить. И у нее часто бывают внеплановые поливы, потому что, смотрю, там закрытые системы все еще мокрые. А она за счет того, что у нее площадь листа такая большая, и тут южное окно, так, девочки-то я цепляю тут, внимательно смотрю, чтобы ничего не нарушить. Так ты висела или нет? Ну, вот здесь и от окна попадает солнышко, здесь она вот так произрастает у меня. Не самое, я вам скажу, лучшее место, но она здесь уже круглый год и не первый год. Ей здесь неплохо на подвесе. Вот так висит и хорошо. И растит свои красивые цветочки. У них есть немножко такой... Ну, сейчас уже нет. Ой, я еще руки кремом смазала, не могу понять, что пахнет. Ну, уже все, отцветает, уже аромата нет. Поначалу был аромат. Так, кто тут у меня остался? У меня здесь остался Joyride на 2 цветочка. Я уже посрезала здесь цветоносы. Вот этот цветонос обрезала, но не до конца. Он начал растить листик. Но что-то вот он как-то листики здесь какие-то покрученные растит. Не знаю. Он тоже в закрытой системе. У него здесь уже корни пошли гулять. В принципе, вот этот корень, конечно, не поместился в горшочек. Я его вовремя не направлена. Ну, в принципе, я думаю, через год, возможно, он тоже будет у меня обновляться. Девочки, ну кто-то не обновляет растения. Я редко обновляю, но если вижу, что уже, ну, беда, что уже шея голая, корни из шеи прут,
все равно нижний ярус корней отмирает. Понимаете? И очень часто так бывает, что я заметила такое, например, орхидея плохо себя чувствовала, у нее там в горшке, получается, корни старые поотмирали, она плохо себя чувствовала, и тут у нее начался рост корней, вот как здесь, с верхнего яруса, и смотришь, она такая жила, начала жить, и ты понимаешь, что видишь визуально, что в горшке там, в принципе, практически уже все сгнило, испортилось, одни тяжи остались. В принципе, срок жизни корня орхидеи 2-3 года, и ты понимаешь, что она живет за счет верхнего яруса корней. Ну и что? Конечно же, уже нижняя вот эта часть субстрата весь, это уже просто он ее держит. Все равно надо доставать и пересматривать, убирать плохую корневую, обрезать. И либо оставить пенек, чтобы были, а верхнюю часть прям с корнями снять и усадить, что бывает проблематично из-за того, что эти корни верхние, они привыкли к содержанию с низким уровнем влажности. Но, возможно, их тоже приучить, потому что если взять фракцию коры побольше, чтобы там гулял воздух, и они привыкнут со временем. Кора разработается, все будет нормально. Спросите, кто это там у меня еще? Это моя любовь. Это моя любовь, которая, кстати, не очень любит влажность в корнях. И у нее вот там вот и моей любви манка. Постоянно. Узнали? Yellow chocolate. Желтый шоколад. Как он мне нравится, когда он охапкой цветет. Это вот его дорощенный бутончик, остаток цветения. Но он сейчас занят листиками. Вот смотрите, какой у нас один новый листик, вот второй идет этого сезона. В общем-то, прошлогодние у нас остались без движения цветоносы. Нет, здесь у нас было 2 бутона. Здесь у нас была хорошая веточка. Ну, он классный, девочки, посмотрите, какой он классный. А какой он ароматный, я его обожаю. У него, кстати, такая корневая тоненькая, но я его через раз поливаю. Если всех поливаю там вместе практически, да, они пересыхают, то этого через полив. То есть всех поливаю и ему ничего не даю, потому что, ну, я здесь перестаралась, надо будет тоже со временем, думаю, год еще подержу. Мелкая кора у него там, мелкая фракция. И у него влажно, надо по чуть-чуть поливать. Я вроде так наливаю воды, вот наливаю, и здесь внизу пеностекло, и я в уровень пеностекла в одну точку наливаю. Вот здесь вижу, куковолокно уже попортилось. В общем, девочки, пока вижу корни живые, как только корни начнут отмирать, я его вытряхну. Ну, пока они живые, ну чего беспокоить. Надо просто хорошо просушить. Вот сейчас недели 3 не полью его. Вон, вижу даже новый рост. Видите, кончик. Новый рост. В общем, надо недели 3 его не полить, чтобы там все хорошо просохло. Вот новый кончик идет. Видите? Вот новый кончик. То есть рост корней есть. Надо его хорошенько просушить. И тогда он будет видно, что корни нормальные, и полить чуть-чуть, и взять, наверное, какую-то фунгицидную добавку туда, либо перекись водорода. О, можно с перекисью полить, точно. Девочки, надо выбросить вот эту мухоловку. Я сейчас хочу на тему заказать такие, что в горшки вставляются, такие треугольные липучки. Я уже там в корзину накидала, но еще заказ не сделала. Сейчас жду один заказ, который должен приехать до 17 мая. Я его жду. Я там тоже поназаказывала всякой ерундистики, мелочи. Там на $10 минимальный заказ я там накидала. Ерунды всякой. Так, смотрите, сразу покажу, кто интересуется ринхостилисами. Вот такой у меня уже здоровяк. Такая антенна у него. Не знаю, он как бы... Вот этот корень перестал растить, что-то ему не понравилось. Да и этот тоже закупорил. Ну вот такой вот. Поливаю в этом скромном вазончике его с подставочкой. Наливаю водички, он сейчас мокрый. Но растет, вот новый лист растит. Так хочу увидеть его цветение. Это ж мои с 1,7.
За 2 года вот такой уже красавчик. Но это он такой большой. А называется он... Какой же это? О, все, девочки. По-моему, это тот, который spotted, который белый. Я ставлю фотографию сюда. Это белый с такими малиновыми пятнышками. Ринхостилис гигантея spotted. Слушайте, у него такой классный, девочки, лист. И они все вот такие обгрызанные. Не знаю, мне так нравятся они. Классные. У них мало корней, там я прям полила, корни прям такие зеленые. Мало корней, но и они вообще, их так тяжело наращивают. Вот этот в прошлом году на лоджии у меня вырос, такой большой. Он здесь прям такой стал зеленый, красивый. Место ему понравилось. Так, здесь на стоечке осталась вот эта еще красота, которая у меня цвела обалденно. Так, дитё растет. Вот дитё пристволовое у нее. Это знаете кто? Это парфюмерная фабрика. Красивая, жирная. Из ТикТока приехала. В позапрошлом году. Алена мне прислала. Так, а там, по-моему, тоже цветонос, что ли, еще один идет. Не пойму. Из той же пазухи. Ничего я не пойму. В общем, это Dusty Belle. Она специфичный, как по мне, запах у нее. Но она у меня такая жирнючая, девочки. Такая тетя. Корень вот сюда дала. Цвела обалденно. Смотрите, она не ленится. Видите, сколько у нее уже было цветоносов. И это последний, который был в этом году. Я его только вот он. На днях его обрезала. Дело в том, что она в этом году цвела таким красивым, богатым цветоносом, разветвленным, что просто на зависть. Просто на зависть. Я ходила и завидовала ей, что она так может. Хотя я не орхидея. Она разбудила на нем все почки. И вот я не знаю, вот есть видео там, где рассуждают на тему, чтобы такое налить, чем бы таким сбрызнуть орхидею, чтобы она вот разбудила вот все почки, чтобы вот она процвела всеми почками. Кто-то показывает, что надо брызгать, увлажнять эти почки, стимулировать их к росту, ну, чтобы они просыпались, и вот, например, чтобы было красивое цветение. А мне кажется, это зависит от сорта орхидеи. Вид 1 фаленопсисы от сорта. И вот это то, что мы называем мультифлорами, хотя, как утверждают, нет такой градации научной, ботанической. Но мы называем мульти, потому что много. Много цветет, много цветов дает. Мультифлора. И вот они дают вот такие вот разветвленные цветоносы. И вот если она так умеет, так способна, в каком-то определенном возрасте начинает так цвести, потому что у меня до этого она так не цвела, просто давала цветоносик там, но максимум одно ответвление. А когда она уже набрала, видите, раз, два, три, четыре, пять, уже 6-я пара листьев у этой елочки растет, она вот такой выдала цветонос. Что будет в следующем году? Поживем, увидим. Дай бог, доживем до следующего сезона. Я не могу понять, что она там мне приготовила за сюрприз. А ну что под этим листиком? Возможно, это цветонос, который прорвал лист. Что-то мне не понять. Да, видите, цветонос, который вышел ярусом выше, вдоль листа. И сдается мне, что он... Ой, где? Прорвал лист, девочки. Да, он вышел ярусом выше, прорвал лист. Я ж хочу... И вот его кончик. Вот вам и пожалуйста. То есть ему здесь показалось выше мало места. Он нырнул, сделал дырку в листике и нашел себе выход. Так что, возможно, у нас, ну, не скоро будет
цвести Дастибель. Может быть, она его заморозит и оставит его, так бывает у орхидей, и оставит его на следующий сезон цветения. В общем, девочки, показала вам почти всех, но не всех. Это вот здесь, на этой стоечке орхидеи. До хой не дошла, значит, следующее видео будет про хой. Любители хой, не обижайтесь. Покажу вам свою мармеладку, шоколадку, леди мармелад. Что-то у нас стало темно в комнате. Я так понимаю, что у нас сейчас пойдет дождь. Это леди мармелад. Леди мармелад, подарок мой. Красавица, красавица. Не часто она сейчас встречается. Уже отцветает. Видите, девчонки? Уже такие листики у нее питали и сипали, и стали такие вот. И что? Претендент на пересадку. Да, да. Посмотрите, таким белым налетом покрывается естественный налет на листьях. У орхидеи часто бывает. Это защитный слой, это не пыль. Не надо его стирать. Защитный слой, с помощью которого орхидея себя обезопасивает от насекомых, вредителей. Понимаете, это вот естественно. Не все сорта так делают, но многие делают. Она вот приехала немножко такая накрененная, сбросила тут у меня несколько листьев. Я смотрю, что-то у нее там растет, я пока не могу понять, что. Но очень похоже на цветонос. Да, девчонки? Но не похоже на корень. У корней сейчас тут тишина, они не растут. Сейчас почему-то вот идет цветение, и почему-то многие на перепаде. Был апрель прохладный, конец апреля был прохладный, и многие орхидеи на перепаде начали выпускать цветоносы. Но они так умеют. Тоже красавица, красавица. Так, и сейчас вам покажу еще пару орхидей, но уже не фаленопсисов, которые у меня в этой комнате произрастают. Радуюсь я вот этому дендробиуму. Это Бериода. Он у меня отцвел. Вот видите, последний бутончик. Слушайте, настолько... Вот кто хочет попробовать себя с дендробиумами, начинайте даже не с нобели. Начинайте вот с Бериода. Просто хорошенько его поливайте, так, чтобы вот тут у меня уже закончилась вода. Надо, чтобы вот где-то, сейчас я вам покажу сколько. Так, ну вот выше этой линии, вот чтобы горшок был утоплен где-то на сантиметра 2 в воде. И тогда он просто шикует, дает новые росты, цветет. И смотрите, вот там, где он уже цвел, вот на этой бульбе, он опять будет почку, еще одну цветочную, и он будет повторно цвести. То есть Бериода цветет по несколько раз с одной бульбы. Вот здесь тоже вижу, что-то там затевает. В общем, он невероятный. Запах у него интересный такой, цветочный. Не сильно агрессивный, но такой специфичный. Так, вот здесь вижу новая бульба. Он наращивает свою массу очень быстро. Стоит у меня на южном окне. Сейчас, конечно, притенение. Здесь я соорудила ему, ну, им всем вот здесь, чтобы не полили. Так, вот, кстати, мой еще один ринхостилис. Раз уже я вам показывала ринхи. Но вот он позже пришел, через год. Этот был точно такой. Это тот, который красный, Гигантея Ред. Вот он у меня здесь растет. Но у него с корнями не все так хорошо, как у предыдущего. Но когда поливаю, вижу зеленые корни. Ну вот так вот в глине тоже растет. Вот новый лист пошел. Я думаю, что он через год, возможно, тоже будет не меньше этого. Я его очень хотела, вот этого Гигантея Ред. И очень рада, что он адаптировался и начал новые листья растить. Гигантея. Ринхостилисы вот эти, они такие себе. Так, ну и Бериода мы посмотрели с вами. Покажу вам хибики. Тоже еще один дендробиум. В принципе, я его тут позаливала, манки. У него тут полно. Корни у него там уже в этом поддончике. И вот здесь корешки. Что я вам скажу? Тоже несложный дендробиум, как оказалось.
Но у меня вот сейчас только начинают, я думаю, что это все-таки цветочные почки. Вот видите, вот бутон. Много новых ростов у меня появилось уже в моем уходе. Вот здесь что-то растет. Возможно, это кейк. Я не буду утверждать. А возможно, это и бутоны. Но мне хотелось бы, чтобы это были бутоны. Вот это, кто это? Похоже на бутоны. Неужели он зацветет у меня? О, прекрасный дендробиум хибики. Вот такая, девочки, зеленуха у меня произрастает. Немножко он у меня желтит на южной стороне, вот так. Ну, он листопадный, видимо, частично. Ну, в любом случае, листики желтит, они отпадают, остаются старые вот такие голые бульбы. Ну, дендробиум. Но растут новые росты. В общем, нравится он мне. Но хотелось бы думать, девчонки, что это у хибики все-таки бутоны, а не кейки. Я хочу увидеть, как цветет хибики. Я очень долго уже жду этого. Очень долго. И здесь у меня еще одна орхидея висит в подвесе. Закончу свой рассказ на ней. Она еще не цвела. Это подарок от Надежды. Она у меня сейчас пересажена. Сейчас уберу вот эту веточку симпатичную. Она у меня пересажена в... Видите, какой грунт? В плагрон. И она стала хорошо расти в плагроне. Видите, какой новый красивый лист. Так что плагрон вроде ей зашел. Наращивает корешки, растит красивые листики. Но больше здесь орхидеи у меня нет. Кроме вот этих. А, и еще есть котлеи. Котлеи, я вам так скажу, это мое такое... Ой, сейчас как вам показать. Не получается у меня пока с ними особо ничего, непонятно. Я вот эту котлею, мне ее по обмену, в общем, подарили мне наши девчонки, одесситы. И она у меня подгорела на солнце, на южном окне. В общем, я ее недавно пересадила, посмотрела видео про котлеи. Я ее сначала посадила вот в такой вот горшок, вот в такой. Ей там не понравилось, ей там сильно влажно оказалось, хотя она вырастила вот эти два роста. Вот этот и вот этот. Но они меньше, чем предыдущие. И они, вот я сейчас ее протопсинила, она что-то начала у меня покрываться вот такой, видите, чернотой, как грибковостью. Потому что сидела во влаге, а сейчас, когда я ее протопсинила ее, то у нее загар. Боже, для меня это инопланетянки. Я протопсинила, вижу, что уходит эта чернота потихоньку, и топсином пролила, и я ее избавила от влагоемкой посадки, только сверху положила мох. И вот я почитала, посмотрела видео, что однолистные котлеи надо содержать по суше. То есть они любят более сухое содержание, чем двулистные. Сейчас покажу вам двулистную, которая у меня пьет как не в себя. Вот смотрите, вот эта котлея, я забыла, как она называется, мне писали, я ее не подписала. Я, конечно, ризому туда сунула не очень хорошо, но здесь там большие куски коры. В общем, я жду нового роста корней и надеюсь, что она будет просыхать у меня. Вот даже сейчас я ее не поливаю, потому что видно, что кора у нее влажная. В общем, я надеюсь, что она вот так с пенопластом и с большими кусками коры пойдет нормально в рост. Ну, все-таки она у меня... Ой, извиняюсь, леди. Она у меня все-таки остается в кашпо. Вот так вот. Растет на южном окне. Ну, ее состояние, я смотрю, что улучшилось после того, как я прям ее по ризоме, по всем бульбам прошлась таким неразбавленным топсином. А вот вторая, она тут с кактусом дружит. Сейчас, девчонки. У меня тут кактус, конечно, разошелся. Цветет без конца. Такой смешной. Сейчас у него вот куча бутонов. Смотрите, какой интересный. Ой, все нравятся и кактусы, и ромашки. Так, иди сюда, красота. Вот этой двухлистной моей малышке, я ее у Оли покупала. Тут, кстати, надо ее хорошо промыть,
потому что вижу, что какие-то соли, видите, вот прям на горшке. Ржавчина какая-то. Вода у нас не очень. Ну, плюс добавки. У нее корни уже прям здесь лежат, видите? И она растит с удовольствием рост. И последний рост так загорел. Или он не последний? Не, по-моему, он последний. Прям так загорел. Такой интересный. Но она сама тоже такая леопердовая. Это знаете кто? Сейчас я вам скажу. Вообще тут затянулся. О, девочки, я не могу, приросла бирка к корням. В общем, она с удовольствием выпивает воду, в отличие от однолистной. И с удовольствием растет. Представляете, какие разные котлеи? Наверное, они с разных условий. Как же она называется? А, глаза джунглей. Она классная. Я вам ставлю фотографию. Я ее когда увидела, она в распродаже была. Ну, еще юная. Я как ее увидела, она мне прям так запала. И я ничего не соображаю в котлеях, но глаза джунглей я прикупила. И видите, вот у нее по 2 листочка. Какие-то бульбы с 1 листочком, какие-то, ну вот, с 2. И она менее такая, ну она пока просто моложе, не такая крупная, как эта. Но это мне уже дали взрослую деленку. Но вот видите, в моем уходе, во влажном слишком, ей не понравилось. Она дала маленькие вот эти росты, прям маленькие-маленькие. Ну, никуда это не годится, будем исправляться. Будем изучать. Я уже поняла, как их надо высаживать, в общем-то. Ризома сверху. Но уже будем новый рост ждать. Ризома сверху. И должно быть, лучше вот так под краном промыть стекла и поставить в кашпо. Никакой воды там, чтобы не хлюпало. Все, я это поняла. Эта старая бульба уже усыхает. Ну, вероятно, ей сейчас из-за того, что у нее беда с корнями, ей не сильно хватает воды. Ну, даже если последние бульбы испортятся, ничего страшного. В общем, ребята, девчонки, 42 минуты, но ничего. Кто досмотрел до этого момента, пишите, Анюта, мы с тобой. Я думаю, что вы тоже там включили и занимаетесь своими орхидейками. В общем, вот у нас вообще, смотрите как. Тишина, пасмурно. И, в общем-то, только цветущие орхидеи радуют в такую погоду. Но сейчас будет дождик, это тоже хорошо. В общем, вот такие мои котлейные дела фаленопсисные, ринхостилисные. Всего по чуть-чуть, все интересно, разные виды котлей. Девочки, единственное, не получается, знаете, с кем? Не сильно получается с ансидиумами, с ансидиумной группой. Сейчас пытаюсь вот немножечко с энциклей и виталиной подружиться, но смотрю, так вроде так налаживаются отношения, надеюсь. В общем, всем большой привет, всем хорошего дня, прекрасного настроения, всем обнимашки и привет от нашего прекрасного дракончика вам в ленту. А то уже, девочки, стало очень-очень темно, ничего не видно. Покажу вам еще раз, так как солнышко ушло, покажу вам своих солнышек, вот таких рыженьких, для поднятия духа и настроения. Слушайте, ну совсем стало темно. Все, обнимашки, до встречи в комментариях.